Пришел я на место, где обычно жгу костер. В этом году я еще не жег. Первый раз хотел развести. Сижу, наслаждаюсь. Бабочки летают, птички поют. Хотел, где-то я прятал здесь зажигалку. То ли я забыл то место, где прятал, то ли зажигалка кто-то другой нашел. Это предстоит еще уточнить. А в целом классно даже без костра здесь посидеть. Люблю это место. Лавочка.